Фамилия Кабалкин образована от имени Кабалка, которая, вероятно, восходит к нарицательному Кабалка со значением «простая пеньковая нить», гусиное перо, из которой вьют веревки, та же нить из распущенной старой смоленой веревки. Согласно этому, можно предположить, что основатель рода Кабалкиных занимался плетением веревок. Менее вероятно, что прозвище Кабалка восходит к нарицательному Кабала со значением «долговое обязательство», ставящее должника в личную или имущественную зависимость от взаимодавца. В таком случае вполне вероятно, что Кабалкой называли человека, который был зависим от кого-либо в том или ином отношении, например, крепостного крестьянина. Чередование гласных АО объясняется влиянием акающих говоров русского языка. Кабалка легло в основу фамилии Кабалкин. Кабалка со временем получил фамилию Кабалкин.